Мої вітання: його твори поміщаються на зернині з рису, людському волосі, маковому насінні або кристалику цукру. Помилуватися такою красою можна за допомогою спеціальних мікроскопів, що збільшують мініатюри в 50 разів. З поміж власників його шедеврів Білл Клінтон, Хосні Мубарак, Леонід Кравчук, Арнольд Шварцнегер і Гіларі Клінтон. З нетерпінням хочу вам представити гостя один на один художника-мікромініатюриста, композитора, письменника, поета Володимира Казаряна. Доброго дня вам! Доброго дня! Ну, перш за все вітаю вас з новорічними святами і декілька слів про себе: звідки ви, хто ви і чому саме от такою професією почали займатися. Ну, передусім, я хочу сказати, що я дуже радий бути в гостях на вашій благодатній волинській землі, в місті Рівному, де живуть чудові люди. В цьому я вже е, переконався. Е, мені дуже приємно порадувати вас своїм мистецтвом мікромініатюри. Сьогодні в краєзнавчому музеї була презентація моєї персональної виставки, де я запрошений директором краєзнавчого музею Олександром Степановичем Булигою для того, щоб на новорічні свята порадувати рівнян таким неймовірним новорічним чудовим сюрпризом, тому що чудеса, які ми привезли у ваше місто, це плід моєї багаторічної праці, яка виконується на рівні людських можливостей. Ну, ми, я думаю, глядачі так під час розмови зрозуміють, про що справа. Дивіться, займатися мініатюрою. Ну, я знаю, цікавився про, про вашу біографію, що ваш батько цим займався, так? Тобто, можна сказати, до деякої міри, що це на генному рівні пішло. От. Несколько слов про батька, потому что 10 рекордов Гиннеса, что это были за работы и почему он не хотел, чтобы занимался этой работой, это также очень интересно. Мой отец ⁇ это настолько уникальная, гениальная личность, не только гордость всех армян, которого знают во всех уголках земного шара, но также и универсальный гений, потому что он освоил много профессий, где достиг очень больших результатов. Он и э, очень талантливый художник, и скрипичный мастер, и музыкант. 36 лет работал концертмейстером в Ереванском симфоническом оркестре. И на все у него хватало и времени, и желания совершенствовать собственный труд и удивлять мир своими э, творениями. Ну, конечно, я думаю, что на генном уровне передались определенные качества, которые я с детства развиваю в себе, потому что мой отец был для меня всю жизнь путеводной звездой, таким символом именно трудолюбия, символом Созидателя, Творца Созидателя. Поэтому я думаю, что это определило выбор, потому что Все таки ну але путь. чому він проти був? Оце найголовніше. Тобто, в принципі, на, навпаки, батьки зацікавлені, щоб ну діти продовжували. Крім того, є взагалі така думка, що через покоління, там як говорять, що природа відпочиває так е, на дітях. От а тут виходить, що можливо навіть навпаки. От. Тому цікаво, чому він проти був. Ну і можливо, взагалі декілька слів про саму технологію, щоб глядачі розуміли, про що мова взагалі йде. Ну, у нас такая шутка даже была с отцом постоянно, когда мы занимались творческими какими-то экспериментами, помогали друг другу. Он говорит, природа отдыхает на детях. А я говорю, о, наверное, твой папа ну, был гениальный. Ну да, ну такая <laughs> я шутка, разумею. друг другу так сказать. Ну, я Это мой такой ответ, ну, в игривой форме. Конечно, отец понимал, насколько это трудный кропотливый труд, искусство микроминиатюры. ведь это дается очень нелегко. Это кропотливая работа, которая достигается экспериментальным путем. И, естественно, она очень трудоемкая и влияет на организм. Но он не хотел этих перегрузок для меня и для своих сыновей. Поэтому, конечно, он всячески оберегал от этого, думает. Дивите, это... вы очень много говорите про перегрузки. Мы так говорим про микроминиатюру. А вот скажите, несколько вот, э, речей назовите вот, про свои творы. Я там бачу... Вижу... Портрет, по-моєму, чи скульптура Шевченка на зернині, якщо я не помиляюсь, так, чи, по-моєму, стадіон на кінчику волосся. Так, от декілька речень, які ви вважаєте найскладніші вироби, можливо, ну, такі вироби, які от вам особисто працювати над ними, сподобалося найбільше? Чи такого немає? Есть, конечно. Дело в том, что любая работа, над которой работаю, она же не случайно возникает. Это идет сначала поиск темы, потом поиск технологий, как это можно реализовать, какими инструментами. Изготавливаются инструменты специальные. Естественно, что эта задумка требует колоссальной отдачи, обдумывания деталей. И эта работа не может не нравиться, особенно конечный результат, потому что очень радует, когда затрачено сколько сил, энергии, когда концентрировано в виде, вложена туда масса желания, энергетики. И вот она, эта миниатюрка, допустим, скульптурка на кончике человеческого волоса, конечно, радует то, что можешь осуществить такие вот сложные произведения. Естественно, возникает радость от выполненного. Ну, я думаю, что искусство микроминиатюры настолько разноплановое и в то же время дает такой э, зрителю такую возможность окунуться в микромир, что І привлечь увагу к тому, тому що ми живемо в світі великих розмажих движенія, де люди привучені к таким в труді, як более большим вещам. А здесь работа на микроуровне выполняется. по цей мікросвіт, про який ви говорите, коли ви відчули, що там щось є цікаве, от можливо в дитинстві, можливо пізніше, і коли ви... ну те, що батько, то зрозуміло, але ви по собі, от коли відчули таку от потребу зануритись в той світ і щось пошукати там своє. Ну, я еще с детства задумывался над этими вопросами. Это вы как-то разглядывали, что-то видели, спостерегали за чем -то. Ну, всегда, я думаю, у каждого человека, наверное, были такие моменты, когда задумывался каждый о устройстве Вселенной, о том, из чего она состоит. И, конечно, анализируя все это, понимая, что мир безграничен и в сторону увеличения, и в сторону уменьшения. Я вот даже считаю, что существуют в мире даже элементы более меньшего малого порядка, чем атом, потому как... Ну, це много вещей непредсказуемых, присказуємо, не ні під власних нашому поніманню або свистиміра, або про многих таких вот поняттях. Ну гаразд, тут я знаю, що ви е, картини відомих художників 16 століття також представляєте і намагалась відтворити на оцих мікрочастинках певних, е, як беруться думки, звідки береться беруться ідеї, наприклад, Леонардо да Вінчі, так от як картина його була. Чому саме Леонардо Де Після ідеї, що відбувається далі. Для цього треба якесь певне налаштування, певний якийсь настрой, певний якийсь психологічний, можливо транс, як відбувається. Це якісь спеціальні мікроскопи, інструменти. Ну, декілька слів от про саму технологію цього, цієї, цього процесу, цієї роботи. Вы задаете такие интересные вопросы, и так много, что над каждым можно отдельно говорить и философствовать очень много. Но если вкратце, то темы возникают, конечно, я прежде всего хочется выразить что-то уникальное или тех, вот в данном случае, тех личностей, которые для меня служат каким-то таким примером тоже созидания. Вот тот же Леонардо да Винчи, это настолько потрясающая личность, также универсальный гений, поэтому, конечно, я был счастлив именно отразить эту личность эту тему в своих миниатюрах. Также была создана портрет Мона Лизы, который по заказу Лувра в 1994 году я выполнил мастерными красками на срезе рисового зернышка. Кисточкой служила 1 сотая часть человеческого волоса. Хочется делать те работы, те микрошедевры, которые, допустим, еще не существуют ни в мире, ни в природе, потому что вот Бог, Он же настолько уникальный демиург, созидатель, творец, создатель, что с Ним соревноваться бесполезно и нет никаких сравнений. Но тем не менее, в чем радость существования Творца? в том, что он хоть на какую-то капельку приближается к Богу, когда он творит и созидает. вот сколько тревает, например, процесс самого створения от одно, о, одного задума? По-разному, наверное. Конечно, по-разному. От одного до трех месяцев работа происходит над каждой микроминиатюрой. Я, я так бачу, что за 30 лет вы створили 500 миниатюр. Так. Ну, ваша выставка нараховывает 20, по-моему, так? Да, 20, больше трошечки. Ну, <связь> просто... Мы же не можем все перевозить. У нас в нескольких музеях экспонируется. вот Десять лет экспонируется выставка в Ливадийском музее «Левое крыло». Кстати, там, где император, царь Николай II выходил, есть такая музыкальная комната. Mm -hmm. И вот это, это символично. Он выходил на балкончик и любовался морем в Ливадии. Я в этом месте создал много поэтических творений и почувствовал какую-то особую энергетику – этом месте, потому что, наверное, оно передается энергетически. Вот вы, мы говорили про творы, скажите, вы свои творы так же творите, не обов'язково копиюете, да, какие световые Конечно. Творы, Я создаю много своих тем. Скажу более того, во время работы... Приходят э, многие задумки, э, темы, и работа настолько кропотливая и труд трудоемкий, что невозможно все отразить. Хорошо, если бы хотя бы сделать тысячную часть задуманного, потому что все-таки э, искусство сложное, и, а в жизни надо успевать много, и особенно творческому человеку. А я, например, и песни пишу, и поэзия, много книг издаю. Ну мы просто Чтобы трошки поэтому... поговорим. З цією виставкою ви їздите різними країнами світу? Скажіть, а як щодо сприйняття ваших творів в інших куточках світу? Чи можливо ну є якісь там особливості менталітету? Комусь подобається, хтось реагує там, ну дещо ну чи не помічають? Ну, всіх напевно це як мінімум дивує, правда? Звісно. — Але чи є якісь відмінності у глядачів? Ну, есть отличия, например, в Америке во время презентации и выставки многие американцы размахивали руками, потом некоторые женщины подходили смотреть на руки, но они более эмоционально плачут. выражают, да, более эмоционально. Некоторые плачут, там бывает, ну, разные реакции от увиденного, они более эмоционально переживают. А плачут а, что, а, уже? Ну, плачут, от, наверное, от нахлынувших чувств, я не знаю. Просто, ну, может, от общения еще какие-то потрясают вещи. Это же от психики человека зависит также от умения, от восприятия, от настроя своей души, какие струны душевные затрагивает то или иное искусство. Вот искусство для чего создано? Именно для того, чтобы затрагивать человеческие чувства и радовать души и сердца, облагораживать их, делать богаче. Скажите, а много вообще, ну, чи знайомі вы, по первых с коллегами, ну, не коллегами, а, возможно, людьми, которые приблизно занимаются тем самым, то есть миниатюристами. В Украине и загали у Свете. В мире насчитывается до двух десятков микроминиатюристов, и, ну из известных таких самых таких великих, можно сказать, если можно применим это слово к ми миниатюристам. Ну, мы не общаемся, потому что у каждого, ну, это, во-первых, нет школ микроминиатюры, нет потребности к общению, потому что у каждого свой путь, свои технологии, и в принципе, ну вот я, например, не пересекаю ни с кем, у меня нет такой потребности. Но этому не, этому не учат, потому что, я же говорю, нет таких школ, каждый идет своим путем, и совершенно разные работы, и технологии. А взагали, вот сама, сам выдемостецтво, насколько він новый? Миниатюрой занимались еще издревле, вот э, настолько мне известно, несколько тысяч лет назад уже пытались писать на рисовых зернах э, какие-то э, рукописные тексты. Э, вот это удивляет больше всего, потому что тогда не было таких вот э, технических средств. Сейчас при помощи микроскопа можно работать, а тогда вот они как-то э, что-то использовали, конечно, может, лупы Левенгука, ну, по крайней мере, хотя тогда еще не было. Но вот удивляет то, что э, искусство миниатюры э, в разных странах встречалось. Мы даже вот посещали Египет в 1994 году, ездили вручать президенту, Египта и его жене микроминиатюры, его портрет с видами Каира на срезе рисового зерна. Так вот, нам сказали, что у них в музее также находится рисовое зерно с каким-то изображением, и которое имеет так, срок давности немаленький. То есть вот распространение такое... Ну, раз, микроскоп, руки, ще які особливості цього процесу. То я чого питаю, тому що там, по-моєму, в паузі між стуком сердце, так можно это делать, или нет? Ну, технологию я от вас двічі уже пытал, но так, чтобы вы рассказали, вы не говорили. Во-первых, как можно рассказать о технологии, если она вырабатывается, я же говорю, экспериментальным путем, постоянно труд усовершенствуется и достигаешь более таких больших пределов миниатюрных. Но сам процесс требует так много разных технических движений, что ну, это надо только делать. Я даже не знаю, как это можно выразить саму технологию. Тем более многие работы являются, ну как бы, ноу-хау у каждого мастера. Скажите, пожалуйста, какие есть у вас принципы выборе темы? Вот когда вы думаете, планируете что-то на майбутнє? Чи не, обовязково? не обов'язково, но жизнь диктует часто те или иные темы, потому что накладывает отпечаток то, что происходит вокруг нас, то, в каком мире мы живем. Те темы, которые радуют прежде всего душу, те темы, которые хочется отразить, те темы, которые хочется оставить потомкам. Ну, как бы много факторов влияющих. Иногда это спонтанно происходит, иногда это интуитивно чувствуешь, что может быть востребовано, или как порадовать людей чем-то, или удивить. Или, например, привязка часто идет к таким вот маленьким миниатюрным вещицам которые нас окружают например почему скульптуры на маковых зернах потому что человеку хоть примерно можно представить величину той скульптурки какая она будет если она расположена на маковом зерне или например внутри человеческого волоса вот у меня одна из таких удивительных работ это движущаяся работа бой бокзеров который происходит внутри человеческого волоса вставлен телевизор и на экране этого телевизора вот два боксера делают движущиеся такие, ну, такие движения, делают боксируют друг друга. Это во-первых не поддается пониманию, потому что некоторые там движения противоречат законам гравитации. Ведь если там помещать даже какие-то, ну вот гравитация тянет вниз, допустим, а эти фигурки делают разные движения. То есть такая программа на таком мини уровне. Ну, конечно, это говорить, это надо видеть, чтобы увидеть уникальность этой Скажите, вот то, что вы занимаетесь миниатюрами, так, ну, мастерство, это зрозуміло. А практичное, какие-то есть використання и, ну, возможно, как-то оно помогает там людям, я не знаю, какие-то практичные застосування этого вашего таланта? Ну, конечно, приходилось изготавливать инструменты медицинским учреждениям, потому что есть такие уровень, где они не могут на таком уровне ну общие такие стандартные инструменты подготовить для операций. где нужна особая точность заточки инструмента. Володимир Казарян философ. Когда это началось и когда вы почувствовали... Это, наверное, с я так понимаю, интуитивно повязано, так? Конечно. но ну, я так чувствовал себя по жизни всегда философом. Другое дело, что такие профессии, как вот эта, микроминиатюра, та же поэзия, дают возможность философии, так сказать, расвести более пышным цветом. Ну, я думаю, что микроминиатюра, конечно, дала очень большой толчок в плане философии, потому что очень много часов проводишь за работой под микроскопом, и приходит. Ну, есть это как своеобразная медитация, своеобразный транс, когда э, есть время задуматься о многих вещах, о вечном, о поиске жизни, потому что э, иногда в текучке не успеваем. Э, так сказать. За побутовыми проблемами, Конечно. Например, так про высокие материи. Так? Конечно. Ну, и в часе, то в юности, так, напевно, началось, чуть трошки пизнейше, так? Да, очень рано началось. Ну, относительно рано. В 14 лет я познакомился с одним йогом в Армении. И вот этот человек дал такой толчок для моего философского развития, потому что всегда находится кто-то, кто может посеять какое-то зернышко чего-то, и оно потом может прорасти до великих размеров. Я так понимаю, в тот час втратило своего такого гражданина, а, возможно, сам тот гражданин нашел для себя совсем другой свет, так? Конечно, так, наверное. Вот Що вам, наприклад, можливо, найбільше ну, подобається, не подобається, дивує от, в сучасних людях, можливо, в образ, в образі їхнього життя, можливо, те, як вони живуть, можливо, їхні мотиви життя. От, на вашу думку, і як би можна було змінити і зробити так, щоб люди були б щасливі щасливіші. Ну, скажем так, если бы мне все нравилось, я бы не написал столько книг. Я написал в стиле афоризма и, например, четверостишие. Очень много такой философской лирики, где описываю несовершенство мира, человеческие несовершенства в такой бичующей форме, потому что это не может не затрагивать, потому что мы живем в таком несовершенном мире, где не всегда получается идти тем путем, каким должно идти. И в результате, конечно, хочется видеть мир более светлым, более праведным во всех делах, отношениях между людьми. Но, к сожалению, не все в силах людей доброй воли. Часто этим миром так... Получается, к сожалению, правят силы зла. И наша задача, вот там, людей доброй воли, э, все-таки делать все возможное для того, чтобы изменить мир к лучшему, сделать людей более счастливыми, а их сердца добрее и чище. Скажите, не кажется вам, что современная людина, людина 21-го столетия, слишком э, идеологична, иду... Ну, робить ідеальним, можливо, або живе для грошей, і все робить для грошей. Ну тому, що, от, наприклад, в 19 столітті або раніше про це майже не думали. Ну а абітурієнти, наприклад, середини ну, в х роках тієї ж самої Англії. Вони поступали для душі і йшли на ту професію, яка ближче лежала для їхньої душі. Зараз, якщо проаналізувати навіть нашу Україну, більшість абітурієнтів йде на ті професії, де, на їхню думку, найбільше буде прибуток. От Як зробити так, щоб вернути сучасну людину до якби, власного задоволення від тієї роботи, якою вони займаються? Ну, тому що, знову ж таки, мені здається, що дуже багато людей. кії зарядують на роботу, вони не можуть дочекатися кінця робочого дня. Це неправильно. От как им подказать и что делать? Как, возможно, перебудовать социальные отношения? Совершенно верно. Вы очень правильно и точно говорите о этих проблемах, потому что так и происходит в большинстве случаев, что люди становятся заложниками вот этой ситуации. В моем кхе, представлении. Конечно, человек должен прежде всего раскрыть свои способности максимально и заниматься любимым делом. Только это может принести счастье. К сожалению, многие люди этого не понимают. Вот они конятся за этими деньгами. Но в принципе, даже хочу добавить, занимаясь этим же любимым делом, можно одновременно решать и финансовые задачи, и не менее успешно. Вот в чем заблуждение людей, которые недопонимают этого. То есть они думают, что можно вот так вот, целью ставить именно зарабатывание денег и все. Но тогда можно ограничить себя очень во многом и не испытать того счастья. Дело в том, что даже олигархи, самые богатые люди, они не, не всегда самые счастливые люди, потому что э, погоня за деньгами большими ⁇ это тоже такое рабство своеобразное. Они как роботы, как зомби, как заложники этой ситуации. И им даже иногда некогда порадоваться этим достижением. Даже больше того скажу. Они иногда даже... Mm-hmm. могут позволить себе так много, что не в состоянии уже принести душе какую-то дополнительную радость, потому что у них радость выражается только в финансовых приобретениях, а это никогда не приносит насыщения и удовлетворения. Только вот именно вот я рад, что я испытываю радость именно от творчества. Даже не важно, в каком это выражении финансовом, хорошо, когда она успешна, и слава Богу за это, но именно вот это дает максимальную радость. Задоволение для, для жизни. -то просто для жизни. Оглянуться, а, как бы, и не Они поймут, думают, что... зачем жили, зачем пришли в этот мир и радовались не тем вещам. Но, к сожалению, вот о них все может быть, очень большие суммы денег, но это не решит задачу счастья. Скажите, сейчас есть... новолично рождение свята. Чи існують какие-то вашого вашего мастерства, присвященные цій этой тематике? Ну, не обязательно миниатюры, потому я знаю, что вы и писатель, и поэт, и композитор даже. Ну вот в Америке на нашей постоянной выставке в Бостоне там демонстрируется такая тема, когда-то я сделал лет 25 назад. Это Дед Мороз, изображение такой в капельке застывшей, ну капелька воды застывшая, ну как хрусталь. И вот там изображение снег, Дед Мороз. Ну, я думаю, что этих тем, которые мы привезли, достаточно для того, чтобы именно ощутить эту атмосферу чуда, скажем так. Ну и на завершение, возможно, коротенько про то, чем занимаетесь сейчас, над чем работаете. Ну и приветствие для глядачів телеканала РТБ. Сейчас я работаю над многими произведениями микро Это хочу выразить в микроминиатюре чудеса Востока, также известных людей современности, мировых, в частности наших, украинских. Также работаю над созданием движущихся миниатюр, которые являются апофеозом, пиком этого искусства. И думаю, что как раз Творчество оно должно нести не только нам, творцам, а всему миру только прекрасное, дарить людям счастье. Поэтому я всем желаю быть творцами своей судьбы, открывать свои таланты и не надеяться ни на кого. Нужно только верить в свои силы, в свои возможности. И Тогда человек достигнет и счастья, и успеха. Ну и, и в завершение тогда я хотел подарить э, телеканалу РТБ э, трехтомник своих произведений, стихотворений, где выражена моя философия. Я думаю, что это будет э, прекрасным э, символом дружбы, любви и того доброго дела, которое мы делаем все вместе на благо нашей страны. Дякую вам. Людские возможности безмежные. Таким можно сделать висновок, побачивши мініатюри Володимира Казаряна. Ви один на один. До зустрічі на телеканалі РТБ.